Это очень короткая инструкция о том, как настроить подключение звука в Zoom. Откройте Zoom. В левом верхнем углу нажмите на шестеренку. Это кнопка настроек. Далее нажмите на строчку «Конференция». Далее нажмите «Автоматическое подключение к аудиоконференции». Нажмите строчку «Использовать интернет». Она отметится галочкой. Жмем стрелку назад. Теперь проверьте. Должны быть включены опции «Всегда выключать звук моего микрофона» и «Всегда выключать мое видео». Это обязательно. Для включения переключателя нажмите на него. Я прикасаюсь, и он переключается. Первый и второй. Когда микрофон или камера вам понадобится, вы сможете их включить кнопкой во время конференции. Мы закончили настройку. Теперь жмем стрелку «Назад» и снова «Назад». Все. Теперь вы будете при входе в конференцию слышать всех, и вас тоже будет слышно, когда вы включите свой микрофон. Если ваш микрофон после этой настройки все еще не включается, значит нужно дать разрешение Zoom на доступ к микрофону. Как это сделать, описано в ролике «Включение звука. Часть 2». Ссылку на него вы увидите на экране в конце. На этом все. До новых встреч!